Всем доброго дня. Сегодня 3 ноября. Давно не снимали ничего. Сейчас обзорчик такой сделаю там по участку. Расскажу, что изменилось у нас. Что мы сделали, какие планы там еще были. Короче, смотрите. В конце там я еще зайду в домик наш, расскажу про печку. Печка Fireway от компании Fireway, а модель Bruno называется. Тоже там, если кто задумал покупать, посмотрите, пригодится. Потому что в YouTube смотрел, там очень мало отзывов. И отзывы есть такие отзывы, просто никого не хочу обидеть. Но в конце концов, ребят, если вы сами не разобрались в теме, не надо выкладывать такие видео, потому что вы можете только навредить другим. Так что вот этот прудик мы сделали маленький в том году. Не в том году, вот весной мы его сделали. Сделали исключительно для нимфей. Вот сейчас нимфей нет. 2 полена запихнул туда. И живут бычки у нас тут. С большого пруда я их изловил и запустил. Не знаю, перезимуют, не перезимуют. Полено сделал не только с декоративной точки зрения. Может будет какой-то газообмен через них проходить. Может перезимуют. В принципе, бычки должны перезимовать. Они не такие прихотливые. Вот у нас, короче, смотрите. Уже готовимся к зиме. Можжевельники обмотали, чтобы их этим снегом там не поломало. Напомню, если кто не знает, мы север Подмосковья находимся. То есть у нас такие вот снегопады бывают. И бывает, если не успеешь приехать, стряхнуть все это с них, может поломать. Поэтому обвязываем. Фильтрация на пруде остановлена уже как, наверное, месяц. Вот я поторопился. Думал, уеду в командировку, и поэтому рано остановил все. Поэтому вода стала вот такая. Вода. Рыб видно, но качество сильно ухудшилось воды. Рыб видно. Но это опять для рыб это не страшно. Для рыб. Им все равно. Рыб уже не кормим. Уже где-то, недели 2 как не кормим мы. Потому что вода уже холодная. Их не надо кормить, дабы им не навредить. Вот эта штука у меня, это зимняя лунка. Компрессор стоит маломощный. Маломощный специально поставили, чтобы не так сильно воду перемешивал. Потому что здесь глубина 90 сантиметров, вот в этом месте. А вот где-то вот в этом районе, здесь яма зимовальная, здесь где-то 1,30 м либо 1,40 м. Поэтому пришлось вот так вот измудряться. Стоит от компрессора, вот идет трубка компрессорная. Она обязательно в утеплителе должна быть, потому что будет конденсат, будет перемерзать. И обязательно надо делать обратный клапан. Это так вкратце. Так, беседку тут в принципе нечего показывать. Беседка. Беседка как беседка, короче. Вот эти подпорки ставим. Это просто, дикий виноград растет. Он просто как бы на арматуре. Арматура не сварена, ничего, просто на проволоке я их скрутил между собой. И поэтому на зиму приходится вот так вот изгаляться. Ставить подпорки, потому что снег ложится снег. И было несколько раз подпорки, когда не ставил, прям до земли продавливало все. Вот показываю дымоход печки. Дымоход у нас топовый, Крафт называется. То есть все монтировал сами, мы с сыном вместе делали. То есть ничего сложного нет, если руки у людей растут из правильного места, все делается, все очень просто. Главное не торопиться. Бассейн наш, то есть бассейн вкопанный,
То есть он так он поживает у нас. Мы слили, половину воды слили. Это я застелил его пленкой просто полиэтиленовой сверху, чтобы мусор не попадал. Чтобы, ну, на весной меньше грязи было там. То есть вот так вот у нас пока. То есть все живо, ничего не обвалилось. То есть нормально все у нас. Вот туалет мы в этом году перенесли. С туалетом тоже были проблемы. У нас тут за забором арык. И, ну, давит. Туалет такой грибной, с бочкой обычный. И давит, короче, вода. И вот пришлось сделать вот колодец дренажный. Докапывал до бочки, докапывал. Колодец дренажный закапывал. Трубу дренажную, ну, к бочке подводил. Ну, прям в бочку не вводил, просто вот, ну, около бочки ее глушил трубу, около бочки ее оставлял. Щебенкой все это засыпал, ну и геотекстилем накрывал. И глиной подбивал сверху. Это на тот случай, если все-таки бочку будет заливать, чтобы была возможность откачать воду. Ну, маломальски она с фекалиями, вода, ну, по крайней мере, это не туда, не в бочку засовывать насос. Все хоть, ну, почище. Туалет мы, ну, тоже нечего, в принципе, показывать. Вот так вот у нас туалет. Мы его утеплили. Надо, ну, зашить еще УСБ-хой зашить. 2 стенки я зашил, еще 2 стенки осталось зашить. В принципе, ничего тут показывать. Как у всех. Вот так вот у нас. Был ураган. Здесь яблоня на этом месте была. Ее прям, как типа смерч, не смерч, ее прям вывернуло. Прям это на уровне земли, ну, переломила ее, прям выкрутила. И вот та засохла, вот уже яблоня, он пенек. Не знаю, что с ней приключилось. Просто в один момент раз ни одного листа на ней не стало. Тоже надо сажать будет. Ну, сейчас дойду до печки. В домик зайду, покажу печку. Ну вот захожу я в дом, захожу. Как раз сейчас печку покажу и расскажу. Еще раз напоминаю, печка это Bruno модель от компании Fireway. Компания это наша российская, но делают в Китае. Как я понимаю, все литейка, все это в Китае. А компания наша российская. Но впечатления о печке двоякие. Опять надо разбираться еще. Печка, вот дизайн. Вот такой дизайн. Вот смотрите сами. Это они содрали дизайн с Гуччи-Арины. То есть она фактически 1 к 1. Там, ну, по мелочи там изменения. То есть дизайн, ну, красивый, там ничего не скажешь. Красиво так она сделана. То есть вот горит она, горит. Час назад я ее зажег. Вот, ну, вот видно, вот полежка большое. Ну, 4, наверное, таких полежка. 4. Вот сейчас она горит. По времени на хороших дровах она будет гореть где-то часа 3, пока угли не прогорят. Еще где-то около часа она будет горячая, не дотронешься до нее. То есть вот сделал я лист такой притопочный. Это обычный лист с черного металла. Ну, вышкурил я от ржавчины его и термокраской покрыл. Под него положил, ну, типа это не утеплитель, как он, забыл, как называется. Ну, короче, теплоизолятор положил. С каменной ваты сантиметровой. Можно не класть было.
В принципе, она даже когда интенсивно топишь, ну, он практически не нагревается. То есть там максимум градусов до 30 он нагревается. То есть вот этот момент можете не класть. Нормально все будет. Сзади печки вот такой кран сделал. Это кирпич ручной работы, кирпич такой он. Я его пилил вдоль, пилил. Ну и сзади цементно-стружечная плита. Вот она, сейчас покажу. Она через изоляторы прикручена. Ну вот видно, да, наверное, будет. Через керамические изоляторы. Потом этот ЦСП и уже на плиточный клей уложен, вот этот кирпич уложен. Проблема там возникла у меня, тоже сейчас покажу какая. Прежде чем вот трещина, ну не знаю, видно, не будет видно, ну трещина тут идет между кирпичом и ЦСП. То есть проблема, либо бетон-контакт некачественный, ну, либо не знаю в чем. Ну, я грешу, что бетон-контакт некачественный. Упасть не упадет, потому что армировал проволокой. То есть засверливал, вот где целые кирпичи идут, вот здесь вот два отверстия, засверливал, протаскивал проволоку так петелькой, скручивал косичкой ее и закладывал, тут ложбинка такая в кирпиче есть. И шпателем все замазывал клеем плиточным. То есть все тут намертво, все, ничего тут не упадет, ничего не шевелится. Но имейте в виду, что все-таки на бетон-контакт особо не надейтесь. Если будете класть, надо брать, видно, болгарку и так шершавить его как следует, на всякий случай. Ну вот у меня вот так вот. Дымоход здесь топовый стоит, Крафт дымоход. То есть, ну, самый дорогой на сегодняшний момент брал. По цене сейчас забыл сказать. Печка обошлась где-то в районе 50 тысяч. Ну и дымоход также где-то обошелся. Дымоход здесь 3 метра. Метр однослойной трубы. И дальше идет сэндвич. Ну, сэндвич оголовок. Возник еще, еще вот такая проблема у меня. То есть, если я вот, допустим, сейчас открою дверку. Ну, сейчас открою, может, дымить не будет. Вот если еще огонь есть, когда, если я дверку открываю, выбрасывает дым. Не знаю, либо это с конструктивом печи связано, либо я грешу еще на шибер. Сейчас расскажу, в чем проблема в шибере. Сейчас я прям, на бумажке. Вот если брать шибер, круглый, он, естественно, круглый. Они его не четверть вырубили, а просекли и вот так загнули. И вот я упустил этот момент. Вот допустим, срез трубы круглый. Если вот так ось стоит, заслонки, то она когда открытая, то вот эта часть не мешает. А если она вот так стоит, и когда я открываю, у меня четверть, получается, четверть сечения закрывает. Вот я точно не знаю, как она стоит. Вот этот момент я упустил. Вот это вот, торопился, не уделил этому внимания. Ну, вот весной это посмотрю, весной. Ну, так, в принципе, я приноровился. То есть я вот делаю закладку. Она у меня там 3 часа я ее не трогаю. Топлю я сухими дровами. То есть вот вы видите сами. То есть стекло прозрачное стекло. То есть это вот где-то 3 топки после того, как я очистил. То есть на стекле там легкий налетик. И все. То есть вот я закладку сделал, протопил. Угли у меня остаются. И тогда я открываю эту дверку спокойно и на угли кладу. Там либо брикет тут топливный, либо деревяшку кладу. Ничего не дымит, ничего не закидывает. Вот, в принципе, в комнате запаха вообще нет в комнате от дыма. То есть, вот так вот. Так вот получилось. Ну, а так, в принципе, печка хорошая. Всем рекомендую.
Еще раз повторюсь, это печка Бруно от компании Fireway. Так что, ну, как-то так. Ну, так, всем до свидания. Если кому полезно было, буду рад.